Давно пора было тебе выбраться из твоих каменных джунглей на настоящую природу, братец. Честно говоря, я ощущаю какую-то ностальгию. Кен, я не был в этих горах с тех пор, как уехал на учебу в колледж. Сколько лет назад это было? Да уже лет 20 прошло. Ты редко писал, еще реже звонил и никогда не приезжал сюда с тех пор, как обосновался в городе. Ну, ты же понимаешь. Жизнь. Однако я рад, что ты в конце концов решил меня навестить. Пойдем, Говард, нам пора. Извини, старик, ты с нами не поедешь. Отъездил ты свое. Сторожи дом, мы вернемся и привезем тебе вкусных оленьих косточек. Как ты вообще поживаешь, Кен? В целом замечательно, братец. Прекрасная природа, свежий воздух. Жаль, что ты отказался от такой жизни. У каждого своя жизнь, Кен. Скажи, насчет Пиклза, почему мы не взяли его с собой? Ему уже почти 20 лет, Говард. Для собак это огромный возраст. От старости он ослеп, почти оглох, и поездки вредны для него. Он же там совсем один. Там он в безопасности. У него есть вода и еда, и на много миль в округе не водится никого крупнее вороны. Помню Пиклза еще щенком. Как смешно он пытался лаять и бегать на своих коротких ножках. Да, были времена. Тогда мы еще жили в Палетто. Ма была жива и по воскресеньям пекла пирог с ежевикой. Знаешь, Кен, я тогда не любил этот пирог. Каждую неделю этот пирог с этой мерзкой ежевикой. А теперь, наверное, все бы отдал, чтобы взять кусок этого пирога из теплых рук Ма. Жаль, что Ма не дождалась, как ее сын станет большим начальником в городе. До сих пор не стал, увы. Ладно, братец, уже смеркается. Нам пора ложиться спать. Завтра на рассвете пойдем на оленя. Когда увидишь оленя, затаи дыхание, досчитай до 5 и стреляй. Целься в грудь, у них крупное сердце, и ты, скорее всего, попадешь в него. Чем меньше олень будет мучиться, тем вкуснее будет его мясо. Даже не знал об этом. Когда я уехал из Палетто и стал промышлять охотой, мне попался хороший учитель, старый Зак. Он, кстати, живет где-то неподалеку. О, смотри, олень. Сейчас я его... Стой, не стреляй, это самка. Олених не убивай, иначе детеныши останутся без матери и погибнут.
Из-за этого дальнейшая популяция оленей сократится. Этому тебя тоже старик Жак научил? И этому, и многому другому. Смотри, олень. Помни, что я сказал. Задержи дыхание, досчитай до 5 и стреляй. Да, я помню. Ты должен прекратить его страдания, Говард. Что? Как? Стреляй еще раз, черт тебя дери. Куда ты выстрелил? В голову? У них череп крепче бампера моего пикапа. Стреляй в грудь снова! Я не могу. У меня руки ходуном ходят. Черт. Ладно, за мной. Зак? Я слышал его крики. Он умер мучительной смертью. Это мой брат стрелял. Он впервые держал в руках ружье и в итоге промазал мимо сердца. Дух охоты не карает за недостаток опыта. За это карает сама мать природа. Дух охоты карает лишь за злой умысел и жестокое наслаждение. Будьте осторожны. Не разгневайте духа охоты. Это он серьезно? Не зацикливайся на этом. Жаль, столько мяса в трубу. Эту тушу придется бросить. Пойдем искать другого оленя. В этот раз стрелять буду я. Этот Жак... Я никак не выброшу его слова из головы. Это звучало зловеще. Первый блин всегда комом, Говард. Не переживай об этом. Почти каждый стрелок промахивается в первый раз. Я должен кое в чем признаться, Кен. Я тренировался в тире, прежде чем приехать сюда. Не хотел ударить перед тобой в грязь лицом. Видимо, эти ваши городские тиры полное фуфло. Или ты мало тренировался? Я всегда был в десятку, Кен. Меня даже приглашали выступать за их стрелковый клуб. Серьезно? Почему же ты сегодня промазал по тому оленю? Изрешетил беднягу всего. Видимо, стрелять по живой мишени сложнее, чем в тире. Вот рука и дрогнула. Не переживай за добычу. Это закон природы. Ешь или съедят тебя. Нет, Кен. Дело не в этом. Я не промазал тогда. Я попал туда, куда целился. Ты чего? Ты не расслышал тогда, о чем я тебе говорил? Что надо бить в сердце? Все я расслышал. Понимаешь, я хотел почувствовать, каково это, когда в твоей власти причинить страдания или даровать быструю смерть. Ты псих. Знаешь, Кен, мне было необходимо это почувствовать. Моя жизнь дерьмо. Мной помыкает мой босс. Я не могу наладить личную жизнь. Для всех я просто тряпка, которой можно вытереть ноги. Я и приехал к тебе поохотиться только ради этой возможности, честно говоря. Почувствовать власть над жизнью и смертью. Извини меня, брат. Я сейчас понимаю, каким я был идиотом. Оно того не стоило. Вот блин. У вас там в городе нет мозгоправов этих, каких там? Психологов. Есть, но я не могу их себе позволить. У меня кредит на машину, аренда квартиры. А пока босс считает меня ничтожеством, повышения мне не видать. Хорошо, хоть в отпуск разрешили уехать на недельку за свой счет. Ну уже, братец, не дрейфь. Твоя фамилия Хант, а мы Ханты. Рано или поздно берем эту чертову жизнь за яйца. Все будет хорошо. Отдохнешь на природе, зарядишься энергией, вернешься к своему боссу и покажешь ему, что тебя рано сбрасывать со счетов. Есть люди, которые понимают и уважают только силу.
Сила духа, например. Да, Кен, ты, наверное, прав. Мне нужно просто взять себя в руки. И все же этот Зак, он меня здорово напугал своей речью. Не бойся его. Он мудрый, но совсем не злой человек. Верит в разные суеверия, иногда его заносит, но он никому не делал зла. Давай укладываться, завтра повезем тушу домой. Эй, Кен, не спишь? Нет, а ты? Хороший вопрос. Я все думаю о твоих словах. И каких именно? О том, что нужно взять ситуацию в свои руки и добиться желаемого. Ага. Знаешь, Кен, мне там у себя и поговорить особо не с кем. Хотел найти родственную душу. Она... Она? Это та, с которой ты личную жизнь хотел построить? Я этого не говорил. Блин. Да, я хотел. А ну давай рассказывай. Ну, мы вместе работаем в одном офисе. Ее зовут Мэри, и она само очарование. Я ее сразу заметил, когда она только появилась в нашем офисе. Я пытался завести с ней разговор как-то раз, но... Привет, Говард. Как дела? Мэри, привет. Хорошо, спасибо. Дела? Хорошо. А у тебя? И самое главное, что она дочь моего босса. Хан, где отчеты за этот квартал? Извините, мистер Горович. Я сейчас сделаю. Пап, Мистер Горовец, сэр! Мы не дома, а на работе, Мэри! Не думай, что я позволю тебе прохлаждаться со всякими недоумками во время рабочего дня. Да и после него тоже. Ну хватит лясы точить, за работу! После того, что я услышал, мне не хватало смелости попытаться поговорить с Мэри еще раз. Да, типичный ревнивый отец. Если тебе правда нравится эта девушка, не бросай попытки наладить с ней контакт. Да, я уже почти чувствую себя другим человеком, Кен. Мои глаза будто открылись. Вот черт, вся машина будет залеплена грязью, когда мы завтра двинемся домой. Еще и туша будет вся мокрая. Надо ее укрыть брезентом. Говард, хватай ружье и аккуратно выходи наружу. Стой на месте, Говард. Там кабан. Медленно прицелься в сердце и стреляй. У тебя нет права на промах, иначе на конец. С самого моего раннего поросячества я был очень любопытным кабанчиком. Мир вокруг меня был настолько прекрасен и удивителен, что я каждый день замечал что-то новое. Например, новый желудь. Но самое интересное я увидел совсем недавно. Однажды я решил отделиться от нашей стаи и сходить туда, куда никогда не пускали поросят, а взрослые не ходили по старой памяти. К большим и твердым берлогам, в которых жили какие-то странные, маленькие худые медведи, которые ходили на задних лапах. У этих маленьких худых медведей были странные шкуры, как будто они были кем-то пожеваны и выплюнуты. Кстати, не все эти медведи были худыми. Например, этого толстого медведя съел большой вонючий жук, который громко застучал и убежал. Странно, те жуки, которых мы обычно выковыривали из пней, так не воняли и не стучали. Когда стало темнеть, я проголодался и решил подкрепиться запасами этих странных медведей. Удивительно, что они не охраняли такую вкусноту. Я никогда раньше не пробовал ничего подобного. Я решил не рисковать и вернулся в засаду, как только подкрепился. Когда снаружи было темно, внутри этих странных берлог было светло. Очень странные берлоги. Я отошел чуть дальше и наткнулся на целую кучу больших вонючих тарахтящих жуков. Их было много, как муравьев в муравейнике. Муравьи вкусные.
Этот жук не бегал и не тарахтел. Наверное, и сдох. Я попытался его съесть, но он был твердым и невкусным, как камень. Я решил вернуться к своим и рассказать им о своих наблюдениях. Они насмехались надо мной и говорили, что я все выдумал. Ты просто уснул на солнышке, обожравшись подгнивших желудей. Фантазер! Шоки не едят медведей! Я решил поговорить с этими медведями. Вдруг они понимают наш язык, и у нас получится подружиться. Тогда я смогу показать их нашим, и они мне поверят. Правда, я в запале побежал не в ту сторону, но вскоре все равно увидел парочку этих человеков. Я им сам придумал такое название. Я думаю, оно им очень идет. Эти человеки уронили оленя грозой. Этот гром был очень громким. Я аж описался. Несколько раз. Небо было чистым, но гроза гремела. Я никогда такого не видел. Человеки издавали какое-то странное хрюканье, но почему-то я понимал, о чем речь. Или нет. Кажется, я понимал отдельные слова человеков, но когда пытался понять то, о чем они говорят, мои светские мозги начинали бурлить, как кишки после подгнивших желудей. Человеки говорили о каких-то странных вещах, но единственное, что я понял, было то, что они уйдут после того, как станет темно, а потом светло. Кстати, я для этого тоже придумал название «Ночь». Я проголодался и решил подойти поближе, чтобы пожевать оленьи уши. Они пахли вкусно. Я только примерился, чтобы подпрыгнуть к оленю, как из маленькой берлоги вышел сначала один человек, затем другой. Они смотрели на меня, а я на них. Я хотел поздороваться с ними, но тут... Говард! Черт! Очнись, брат! Очнись! Черт! А ведь кабану тоже досталось. Черт! Надо в больницу! Ноги меня не слушаются. Я что, напился с Кеном? Копыта еле держат. Копыта? Я кабан? Наверное, это какой-то сон. Многоступенчатый сон. Я об этом по телеку видел. Это сон. Что такое реальное? Интересно. Там сплю я. Никогда не видел со стороны себя спящего. А нет. Пусто. И Кена тоже нет. Ладно, попробуй побегать по округе. Вдруг в этом сне произойдет что-то интересное. Боже мой, как больно. Какой реалистичный сон. Мне этот сон уже не нравится. Проснуться, хочу проснуться. Да что ж это такое? Бежать, бежать, бежать. Лишь бы это чудище меня не нагнало. Опять видел своих медведей, дурачок. Вы кабаны, и вы разговариваете? Тебе что, снова гнилым пеньком голову придавило? Нет, Вы меня знаете? Конечно, знаем, балбес. Еще б не знать такого ненормального. Послушайте, я же не кабан.
Ты недоразумение, а не кабан. Лучше бы корешки искал, как все нормальные свиньи. Вместо того, чтобы бегать, как зад ужаленный, и хрюкать всякую чушь. Ладно, буду играть по вашим правилам. Что вы обычно едите? Я как раз проголодался. Нет, ну вы посмотрите на него. Обычно, мой слабоумный друг, мы едим все. Все полезно, что в рот полезло. Вон, кстати, желуди лежат. Перекуси, может в башке прояснится. Ладно. Какая гадость эти ваши же... Неплохо. Даже не знал, что они такие вкусные. Ай, да хватит чепуху молоть. Уже не смешно, давно не смешно. Всем надоел. И здесь ты, только мы все еще с тобой разговариваем. Приятного поросячьего аппетита. Держись, брат, держись. Скоро приедем. Куда приедем? И где это я? Ты очнулся! Как ты себя чувствуешь? В тебя ударила молния. Про молнию я помню. А что потом, не помню. Эй, что это? Мои ноги. Ноги? Что с ними? Как тебе сказать, человек? Вроде на месте. Обе. Погоди, это получается гнилые желуди. Я заново родился человеком. Да, можно и так сказать. Слава богу, все обошлось, братец мой любимый. Поехали домой. За это надо как следует выпить. Да, попить бы не помешало. И поесть. Погоди, мы внутри этой штуки, и мы живы? Я все понимаю, братец, но уж водить пикап-то я умею. Ты смотри, чувство юмора прорезалось. Ай да Говард. Говард, ты меня так называешь? Мне нравится. Что-то я притомился. Подремлю. Пиклз, старый бандит. Вот и мы. Пиклз? Пиклз! Говард! Пиклз! Он умер. Наверное, небеса забрали его вместо тебя этой ночью. О, дохлый койот. Пахнет неплохо. Сейчас перекусим. Ты что? Пиклз умер? Не шути так! Вы с ним дружили? Наверное, скучать без него будешь. Раз так, то оставлю тебе голову. Там мозги, они самые вкусные. Ты мудак, Говард. Сначала бросил нас с мам, как надоевшие игрушки, а теперь приехал и глумишься над смертью моего друга. Единственного друга, который был вместе со мной последние 20 лет. С которым мы похоронили ма. Тебе грустно, человек? У тебя несварение от койотов, что ли? Свою ма я тоже не стал есть. Я ее затолкал в болото. Когда она тонула, такие пузырьки были, ты б видел. Ты козел, Говард. Нет, ты мразь конченая. Как ты можешь? После всего. Иди туда, дорога там. Убирайся в свой Лос-Сантос и никогда не возвращайся. О, новое приключение. Ладно, человек, было приятно познакомиться. Я пошел в этот Лос-Сантос. Наверное, какой-то новый интересный лес со вкусными желудями. По-моему, это не сон. Потому что таких снов у меня никогда раньше не было. В меня ударила молния, и я стал кабаном. Я видел об этом передачу по телеку. А Кен и тот, кто раньше был мной, уехали. Проклятие.
Если сейчас в моем теле кабан, то он может натворить такого... Такого... Видимо, Кен возвращался за палаткой. Что ж, по крайней мере, он жив. И кабан с ним ничего не сделал. Надо добраться до его дома и как-то решить этот вопрос. Вдруг я, то есть кабан, еще там. Так, дорогу я вроде помню. Хороший вы себе устроили отдых, Ханк. Потеряли где-то свои вещи, хотели силой влезть в машину к незнакомым людям. В итоге попались к помощнику шерифа. Он разыскал меня, и мне пришлось за вами приехать. Не будь вы одним из моих лучших сотрудников, я бы никуда не поехал. И уволил бы вас к чертовой матери. Много непонятных слов, человек. Но я рад, что мы едем в этот Лос-Сантос. Эх вы, Ханк. Знаете, я в молодости тоже жрал всякое. Кислоту, колеса, 70-е. Дивное время. О, да. Но отдых отдыхом, а о работе забывать нельзя. Я вас привезу сразу в офис. Вас там отпустят, и будете сразу как огурчик. Офис, жрал, огурчики. Похоже, можно будет неплохо перекусить. Я ужасно голоден. После травы всегда на пожрать пробивает. Можешь взять печенье у Мэри из тумбочки. Все равно она его не ест. Фигуру бережет. Для кого только? Синий чулок, моя Мэри. Умница. Вот это берлоги так берлоги. И не говори, Хан. Берлоги что надо. Когда-нибудь и мы в одну из них переберемся. Но пока наша берлога поскромнее будет. Знаешь, зря я считал тебя, да и неважно кем. Теперь я вижу, что ты нормальный парень, такой же, каким был и я в свое время. Повезло, что Пеппи опять отдыхает у себя пьяный дома. Или шляется где-то. Проходи, садись за его компьютер. Все равно там нет никакой важной информации, кроме порнухи. Вот уж охранник так охранник. На следующей неделе разорву с ним контракт. Отдохни от своих трипов и потом езжай домой. И придумывай, как нашей компании достичь вершин Олимпа. А я поеду отсыпаться. До понедельника, Хан. Это была самая удивительная вещь, которую я когда-либо видел. В этом угловатом дупле помещался весь мир, и даже больше. Белая букашка ползала в этом дупле туда, куда я хотел, и показывала мне такие вещи, о которых я и подумать не мог. За эту ночь и следующую ночь, и время между ними, я увидел в этом дупле столько, сколько не видел за всю свою жизнь. А самое главное, я стал понимать, какие повадки бывают у человека, и как они живут в этом своем Лос-Сантосе. Определенно, я стал самым умным кабаном во всем мире, от Лос-Сантоса до своего леса. Черт, ружье в доме. Но он вроде не собирается нападать. Если бы это был не кабан, а бедный старый Пиклз, я бы подумал, что он зовет меня, чтобы я пошел за ним.
Послушай, приятель, допустим, я верю, что ты не сломаешь мне ноги, не сожрешь мои внутренности. По крайней мере, сейчас. Но я прихвачу ружье, окей? А ты умнее, чем кажешься, приятель. Ну давай, веди, я готов. Если ты, Шницель, просто так решил меня прогулять по лесу и не хочешь мне показать что-то действительно важное, я тебя продам в бродячий цирк. Стоп, что? Либо я поехал крышей после того, как... Либо... Ладно, допустим, тебя зовут Говард. Прямо как моего... Уже не важно. Нет, у меня точно крыша едет. Он, конечно, оказался той еще свиньей, но не в буквальном же смысле. Реинкарнация, наверное. Тебе камня не хватает? Кажется, ты и с ноутбуком Говарда справишься. То есть твоим, если ты... У меня точно крыша поехала. Пойдем, Говард. Меня ударила молния. Я переселился в тело кабана, а он в мое. Его срочно нужно найти, пока он не разрушил мою жизнь. Верь мне. И я думаю, надо поговорить с Заком. Если он не посчитает меня психом, то сможет помочь. Он знаток всего этого оккультизма и прочего колдовства. Тот выстрел твоего брата не был ошибкой, Кеннет. То был злой умысел. Дух охоты почуял это и наказал его. Мой брат сказал мне об этом и раскаялся. Он признал свою вину и хочет вернуться в свое тело. Для этого нужно привести его тело и его душу к идолу духа охоты в любой день и искренне попросить его вернуть душу в прежнее тело. Если дух смилостивится, то все вернется на свои исконные места. Когда найдете того, кто вселился в твоего брата, приведите его ко мне, и я отведу вас к идолу. Спасибо, Зак. Я в сердцах прогнал его в Лос-Сантос. Значит, там и надо его искать. Поехали, Говард. Уважаемые коллеги, я рад вам представить нашего нового менеджера по развитию. Мы все давно его знаем как опытного и компетентного сотрудника. И его повышение было лишь вопросом времени. Поприветствуем мистера Говарда Ханта. Это самка человек, да вроде ничего. Интересно, как давно ячечка? С
Скажите что-нибудь, Говор. Какие у вас родились планы по развитию нашей компании? Я провел изыскание. Знаете, как кабаны обычно желуди в лесу ищут. Только это были не желуди, а информация. Великолепная метафора, Говор. Продолжайте же. Я выяснил, что для компании главное это высокие котировки на бирже. Правда, что такое котировки на бирже? И как нам на них допрыгнуть, если они очень высоко? Прекрасный риторический вопрос с философским подтекстом. Действительно, что вообще такое биржа и котировки на ней? Это суть финансовый пузырь. Нам не нужно пытаться прыгнуть выше головы. Нам нужен реальный продукт нашего труда. Да, продукты это хорошо. Особенно, когда их много и они вкусные. Об этом позаботится наш отдел разработки. Слышали, коллеги? Больше вкусных продуктов. Чтобы клиент слюной захлебывался. Это путь к процветанию нашей компании. Благодарю вас, мистер Хант. Вы предложили прекрасную стратегию. А теперь кофе-брейк и за работу. Говор, я знаю, что ты все выходные провел в офисе, чтобы разработать эту стратегию развития. Я боюсь, как бы ты не перегорел, мой мальчик. Ты, должно быть, с ног валишься от усталости. Иди домой, отдохни пару дней. Ты же даже отпуск свой не догулял. О, пойду погуляю. Это отличная мысль. До встречи, Говор. Этот важный человек посоветовал мне погулять. Ты мне нравишься. Хочешь погулять со мной? Говард, вы такой прямолинейный. Это неожиданно для меня. Я сейчас не могу уйти. Папа, то есть мистер Горовиц сейчас не отпустит меня с работы. Как он всегда мне говорит. Мэри, работа прежде всего. Ну, скажем, 8 часов вечера. Мы можем перекусить вдвоем. Перекусить я всегда рад. Особенно вместе с такой красивой Мэри. Говард, не смущайте меня. Значит, 8 в ресторанчике на углу площади Легион. Знаете, где это? Благодаря интернету я смог узнать даже то, чего никогда не знал. Я буду там, Мэри. Действительно, чего это я? До встречи, Говард. Говард, это он, то есть ты. О, ты же тот человек, который не хотел есть койота. Погоди, а почему в твоем жуке сидит? Это же я! Послушай, я знаю, что ты был кабаном. Понимаешь, ты сейчас в теле моего брата, а он в твоем. Вы поменялись телами, понимаешь? Я не подумал об этом, человек, но мне кажется, ты прав. Можешь называть меня Кен. Прошу тебя, поехали с нами. Мой брат очень хочет вернуться в свое тело. И ты, наверное, тоже. Вам поможет с этим мой друг Зак. Вернуться в свое тело? Снова стать кабаном? Даже не знаю, Кен. Человеческая жизнь очень необычная для меня. Важный человек Горовиц теперь называет меня менеджером по разрытию. И красивая самка Мэри будет ждать меня в 8 вечера на углу площади Легион, чтобы перекусить. Обалдеть, да ты наладил жизнь моего брата. Ты просто гений, хоть и кабан. Не знаю, что такое гений, но мне нравится, что ты меня так назвал. Мне понравилось быть человеком, но я уже соскучился по лесу, по желудям, по своей стае. А сколько всего я теперь им смогу рассказать. Правда, они опять будут называть меня фантазером. Но это ничего. Поехали к твоему другу Заку. Если вы оба готовы вернуться в свои тела не по принуждению, а по своей воле, если ваши помыслы чисты, то прикоснитесь к идолу духа охоты
и все вернется на свои места. А можно будет иногда к вам приходить что-нибудь перекусить? Шутишь? Конечно, мы будем рады тебя видеть. Ты так много сделал для моего брата? Только свою стаю не приводи, у нас на всех еды не хватит. Ну и ладно, мне больше достанется. Прикоснитесь к идолу, если готовы. Я снова стал собой. Получилось? Ура! Ты вернулся! И кажется, наш хрюкающий друг тоже стал собой. Спасибо, Жак. Благодарите не меня, а духа охоты. Впредь чтите его законы, и жизнь ваша будет безоблачной. Кстати, тебе стоит поблагодарить кабана, Говард. Он добился твоего повышения, пригласил на свидание девушку, которая тебе нравится. Повышение? Свидание? С Мэри? Когда? Где? 8 вечера на углу площади Легион. Знаешь, где это? Благодаря интернету я смогу узнать даже то, чего никогда не знал. Кажется, ему нравится ход твоих мыслей. Ну же, бери мой пикап и езжай скорее. После того, как я снова стал кабаном, Говард отправился к своей Мэри, а я побежал к своей стае. Я стал им рассказывать обо всем, что видел и слышал в этом большом Лос-Сантосе, как живут человеки, как я стал менеджером по разрытию. Но они мне, конечно, опять не поверили. Менеджер по разрытию? Какая глупость. Разрывай лучше корни. Я там недавно нашел жирных и вкусных личинок. Иногда я прихожу в гости к моему новому другу Кену. Когда приезжает его брат Говард с моим бывшим телом и красивой Мэри, мы сидим у берлоги Кена и общаемся. Точнее, общаются человеки, а я слушаю. Мое хрюканье они перестали понимать, но я их слова понимаю все так же хорошо. Когда я хрюкаю, они думают, что я голоден, и дают мне что-нибудь вкусное. Вроде картошки или жареного цыпленка. Впрочем, такой расклад полностью устраивает самого умного кабана Лос-Сантоса и окрестностей.